Привет, дорогие друзья! Рад вас видеть на нашем канале, на моем занятии. Сегодня мы с вами пройдем песню тоже несложную. Играется она боем восьмеркой. К сожалению, в левой руке баре есть, в любой тональности, в какой бы мы с вами не играли. Ну, этого можно избежать. Я сейчас покажу и объясню, как. Ну что, у нас сегодня с вами будет песня Нэнси и Клава Кока «Костер». Поехали разбирать. В правой руке у нас с вами бой восьмерка. Напоминаю, как мы его играем. Получается у нас 2 удара вниз, 2 вверх. И потом 3 удара вниз и 1 вверх. И такой у нас ритмический рисунок с вами получается. Все, в правой руке. Все, поехали к левой. Аккорды в левой руке у нас идет ДМ. Называю по порядку, как они у нас будут играться. ЕМ, АМ, G, F. Ну, теперь давайте каждый аккорд поподробнее с вами разберем. Ну и в конце я вам сыграю целиком, как она должна звучать именно в этом бое. Первый аккорд у нас ДМ. Четвертая открытая, третья струна второй лад, вторая струна третий лад, первая струна первый лад. Дальше у нас аккорд ЕМ. Все струны открытые, кроме пятой струны и четвертой струны. На этих струнах мы зажимаем второй лад на пятой и на четвертой струне. Следующий аккорд АМ. Пятая открытая, четвертая струна второй лад, третья струна второй лад, вторая струна первый лад, первая струна открытая. Дальше у нас идет аккорд G. Берется он на баре. Сейчас я вам покажу два варианта именно исполнения вот этих вариантов на баре. То есть сначала мы играем аккорд G, 6 струн на третьем ладу мы зажимаем. Здесь у нас пятая и четвертая струна на пятом ладу, третья струна на четвертом ладу. И то же самое мы идем на аккорд F. Просто переставляем все на 2 лада назад. То есть вот наш аккорд G, вот он наш аккорд F. Что касательно боя, играем мы все аккорды по одному целому бою. Когда дошли до G, на G играем вниз, вниз, а здесь уже доигрываем вверх, вверх. В общем, доигрываем нашу восьмерочку. Получается у нас. Как можно избавиться от баре? Во-первых, аккорд G можно взять вот таким вот образом. Шестая струна третий лад, пятая струна второй лад, все остальные струны открытые, первая струна третий лад и аккорд F мы можем заменить аккордом F Maj 7. То есть пятая струна третий лад, четвертая струна тоже третий лад. Потом у нас идет третья струна второй лад, вторая струна первый лад, ну и первая открытая. То есть вот так вот можно заменить. Как это звучит полностью? Песня легкая. Это у нас с вами бой в правой руке восьмерка. В левой руке у нас аккордов немного. Баре можно избежать, заменив их аккордами G и F Maj 7. Так что дерзайте, разбирайте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комменты. Ну и всем пока.